Всем привет! Это новый канал на YouTube Lego Warplay. Меня зовут Егор. На этом канале я буду показывать разные самоделки. Начнем вот мы с этой первой моей. Вот я планирую построить какую-то заросли, и мне кажется, то, что у меня удалось. Вот отсюда все начинается. Тут мы видим, что была какая-то уже перестрелка. Вот наш русский, вот наш немец. Вот тут видно пулемет, его расстреляли пулеметом, а немец этот зарезал его топорик. Что дальше можем сказать? Можно сказать то, что это происходит, еще раз, да, скажу, это в лесу каком-то. Вот тут у нас русский расстреливает этого, а этот наш сверху, он спрыгнет и зарежет вот этого. Давайте пообщаемся, кто у немцев, кто у русских. У немцев один песик сторожевой, такой как будто. Вот это немец, вооружен МП-40, мне кажется. С каской там обычной. И какой-то лейтенант, что ли, с маузером. А у русских только 2 человека выживших. Один наверху, который с кинжалом, и другой снизу, с ППШ. Вот так. Кто кого убьет теперь? Этот убьет вот этого. Наш капитан, он даже еще, если вы заметили, то вот тут еще я приделал ему ранение. Вот там. Этот наш капитан убьет капитана немецкого. Дальше вот здесь. Песик залаял, узнал то, что тут этот, но этот сразу накинется на этого и зарежет его. И песик подойдет к нему, и этот еле-еле выживет. Почему еле-еле выживет? Потому что вот этот скажет мяу, а собаки за кочками бегают, и он этого тоже подстрелит. То есть капитан подстрелит там всех почти, практически. И этот выживет. Тут у нас теперь про зелень. Зелень у нас одно дерево, вот это. Такое типа, типа дуба, что ли, не пойму. Вот это. Раз дерево. 2. Сейчас, давайте вот. Вот тут второе. Это первое. И последнее дерево, это вот это, третье. Еще у нас вот тут. Вот еще у меня тут 4 вот таких одинаковых. Вот раз такая, 2 такая тоже рядом. Вот там. Не видно, ну ладно. 3 и 4. И больше такого ничего особенного нету. Все вроде бы. Еще да. Еще я делаю там спецэффекты такие, типа, если убить, то красный пластилинчик должен. А если типа стреляет, начинает стрелять или уже попал, то такое типа из ваты дымок. Все.